Иисус навин. 5 глава. И мы будем читать 13 по 15 стихи. Иисус навин 5, 13 стиха по 15. Иисус, находясь близ Иерихона, взглянул и видит. И вот стоит перед ним человек, и в руке его обнаженный меч. Иисус подошел к нему и сказал ему: «Наш ли ты или из неприятелей наших?» Он сказал: «Нет, я вождь воинства Господня. Теперь пришел сюда». Иисус пал лицом своим на землю и поклонился. И сказал ему: «Что, Господи мой, скажет рабу своему?» «Что, Господи мой, скажет рабу своему?» Вождь воинства Господня сказал Иисусу: «Сними обувь свою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, свято». Иисус так и сделал. Эту песню сегодня о святости Бога. Я так поклонялся Господу, я так поклонялся, я просто ушел глубоко в Его присутствие. И последующие песни просто все подтверждали все то, что Бог мне сказал. Именно на этом втором служении проповедовал. Представляете себе на месте Иисуса Навина, что вы стоите, и перед вами приходит ангел. Я вам скажу, какой ангел явился Иисусу Навину. Не просто какой-то простой ангел явился ему. Именно вождь воинства Господня. Это на небе есть 3 категории ангелов. И каждая категория имеет свой вождь. И это одна категория, которую мы называем воинство небесное. И вождь является Михаил или Гавриил. Михаил, я уже путаю. Михаил является как раз вождь воинства Господня. И он являет прямо на этом месте Иисусу Навину. Потому что он вождь воинства, у него был меч, который символизировал о том, что он воин. Мы вместе с вами знаем, что Бог есть Бог, воинствующий Бог. Библия нам говорит в Исаии, что Бог говорит, что я стану, как муж бранный. Я буду взывать. Настает время, когда Бог встает в силе и благости. Когда Бог встает в свое помазание. И, дорогие мои, Бог ищет людей, которые будут вставать вместе с ним. Чтобы Бог мог стать высоко в нас, необходимо, чтобы мы сняли свою обувь. И когда тут пришел этот ангел, Иисус Навин спросил у него: за нас или против нас? Выяснили, что он за них. И так дальше. Зачем ты пришел? Это самая удивительная штука для меня и загадочная. Все время, пока я читал это место Писания, она стала загадочной для меня. Нет, я знал другое истолкование, то, что люди говорят, чтобы просто показать поддержку Бога, Иисуса Навина и так далее. Но это понятно. Но когда Иисус Навин спросил, давайте посмотрим, то, что Иисус Навин, 14 стих, последняя фраза. И поклонился и сказал ему: что Господи мой скажет рабу твоему? Он явился ему, и Иисус Навин просит слово.
Что Господин мой скажет рабу своему? Что ты скажешь мне? И вождь воинства Господа сказал только одну фразу, только одна вещь. Самое то, что он сказал. Сними обувь свою и ушел. Если ангел Божий, любой ангел Божий, тем более вождь Божьего воинства, оставляет небо и приходит на землю, чтобы дать какое-то послание, то это послание должно быть важное, не так ли? Иисус навин просил у него, ну что ты скажешь рабу твоему? И сказал он, вот то, что я тебе скажу, пришел тебе сказать. Земля, на которой ты стоишь светом, сними обувь твою. И ушел. Ну что такое? Ну снимал, ну что дальше делать-то? Я серьезно, я считал это место, это вождь военного. Явился, и только это сказал, неужели из-за этого он покинул небо? Ну, не понял. Слава Богу за слово. И слава Богу за дух откровения. И когда вы читаете Библию дальше, вы также увидите, что это не единственное место, где Бог говорит мужу Божьему или рабу Божьему, чтобы они сняли свою обувь. Значит, все-таки это имеет какое-то значение. Давайте откроем просто Исход, по-моему, там, 3 главу. Исход 3, 15 по 17 стихи. Исход 3 главу. Исход 3, мы будем читать 1 по 6 стихи. 3 глава, с 1 по 6 стихи. 1 по 6 стихи. Моисей пас овец у Йофора, тестя своего, священника Мадиамского. Однажды провел он стадо далеко в пустыню и пришел к горе Божьей Хариву. И явился ему ангел Господень, пламени огня из среды тернового куста. И увидел он, что терновый куст горит огнем, но куст не сгорает. Моисей сказал, пойду и посмотрю на сие великое явление, отчего куст не сгорает. Господь увидел, что он идет смотреть, и возвал к нему Бог из среды куста и сказал, Моисей, Моисей. Он сказал, вот я. И сказал Бог, не подходи сюда. И что следующее? Сними обувь твою, ног твой, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая. И сказал, я Бог отца твоего, Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Якова. Моисей закрыл лице твое, потому что боялся воззреть на Бога. Куст горит, человек там, пламени. Бог, Библия его называет ангел, а потом Библия его называет Господь, а потом Библия его тут же называет Бог. 3 названия в одном месте. Поэтому неверующие читают Библию и говорят, что это противоречие. Ангел – это значит посланный, и Господь значит Бог. И мы знаем, что Господь у нас есть Иисус. Это Иисус явился Моисею, потому что Он Бог. И Он тот, который был послан.
on nastojaще послали. Вы, конечно, согласитесь так же. So, всякий раз, когда Иисус является человеком, то действительно у него должно быть послание или сообщение. Притом делает такое чудо, что безусловно, конечно, вы что? Я вижу, что огонь аж что-то не сгорает, что-то тут не. Это чудо. Он подошел смотреть на самом деле. И пока он шел, чтобы смотреть на чудо Божье, Бог остановил его. Стоп, сними обувь. Притом тут обувь. Потому что земля, на которой ты стоишь, она света. И я, Бог, Аллах, Бог Исаака, Бог Якова. Я изучал историю еврейского народа и взаимоотношения с христианством. Видите, это место Писания не очень просто так понять, если вы не будете идти глубоко в историю. Что Бог старается нам сказать в этом местописании? Евреи, которые жили тогда, кому Бог явился, он понимает, что Бог говорит. Когда Бог явился Моисею, Моисей сразу понял, что Бог опять сказал. Когда он сказал, сними обувь свою. Когда Бог явился Иисусу Навину, он сразу понял, что Бог имел в виду. Поэтому не следует объяснение. Потому что это для них был очень понятным языком. Но если мы хотим понять, как они поняли сегодня, поэтому Бог ставит нас в церкви, чтобы мы исследовали Писанием. Видите, то, что Бог говорит Моисею в этом месте, и то, что Он говорит Иисусу Навину, Он все еще говорит то же самое в церкви сегодня. Это, по-моему, одна из самых важных посланий нам, церкви, сегодня, чтобы мы наконец-то сняли свою обувь. Ну, что это здесь такое? Дело в том, что для евреев тогда обувь обозначала нечто более значимое, чем то, что это означает для нас сегодня. В основном сегодня мы с вами носим обувь, потому что мы не хотим, чтобы люди сказали, что мы не хотим ходить босиком. Летом, одеяло. Или мы носим обувь, потому что там либо холодно, или жарко. Но тогда в Израиле носить обувь имела большее значение. И обувь обозначала имение или имущество или власти, владеть чего-то. Видите, что Моисей, он пас овец в это время. Так? Он пас овец своего тетя. И он был один там, он чувствовал себя хозяином. И когда в этой территории есть их территория. Я думаю, что легче будет, если я вам дам такой пример. Вы помните, что написано от Иоанна 13? То Иисус омывал ноги ученикам, так? Вы знаете, что омывание ног – это традиция в то время, так? В Израиле, так? Это не традиция просто так, это не просто традиция. Это потому, что прежде чем человек войдет в дом другого человека, он должен снять обувь. И при входе каждого дома есть раб, обычно это старший раб, самый уважаемый раб в доме, который должен стоять у двери. Когда человек снимает обувь, это же сандали, там пели и так далее. И раб тут должен мыть ноги этим гостям, прежде чем они вошли. Почему, поймите сейчас, почему люди тогда снимают обувь? Это по одной простой причине, что
obów, когда ты носишь обувь, это обозначает, что ты владелец, ты владеешь что-то, ты хозяин. Это значит, ты хозяин. И когда ты ходишь в обуви, это значит, ты ходишь по твоей территории. Это значит, там, где ты ходишь, это твое место. Поэтому, когда вы приглашаете людей к себе, ваши гости, прежде чем они войдут в дом, они должны снять их обуви, знаки того, что они уже не находятся на их территории. Что это чужое имущество. Чужое. Что есть знак того, что я не претендую на твой дом, на твою семью, на твою квартиру. Я снимаю, что мое право не достигло это место. Это твое место. Хозяин в обуви. Понимаете? Именно по этой причине, я извиняюсь, я остановлюсь. Есть кто-то в зале, который мучится от боли в районе ребра. И под груди, в районе ребра, это часть тела. Я не могу разбираться сейчас, это левое или правое, по-моему, это правое. И в районе печени, и ниже так. В правой стороне, короче. И Бог мне уже третий раз показывает, пока я здесь. И я просто хочу вам сказать, что вы приняли исцеление во имя Иисуса Христа. А просто они могут продолжать. И Бог хотел вас исцелить на самом деле. А также это человек, который имеет проблемы также с грудью правого. То есть, о чем мы говорим? Я пущу. То есть, тут, когда Иисус явился Моисею, и когда ангел Михаил явился Иисусу Навину, и он сказал им: сними твою обувь. И они ушли, больше не дали объяснения. Бог знал, что они поймут, потому что для них это понятная вещь. И они тоже поняли, поэтому не задавали дальнейшие вопросы. Вы понимаете? То есть, сними твою обувь. Они вообще-то находились в нейтральном поле. Нейтральном, там. На поле находились. Потому что написано, что они догнали пустыню, овец далеко в пустыне. Далеко в пустыне, там никто не владеет это самое. Это просто, и Бог говорит, что сними обувь. Ничего, вроде бы я не вхожу в какую-то территорию. Это значит, вообще, сними обувь, сними твое право владения себя. Ты господин себе, твоего, ты сам господин себе. И сними твое вообще право на владение. Вы понимаете, что я стараюсь объяснить вам? Допустим, я вам дам еще другой пример. Допустим, вы знаете, что богатые евреи, в основном каждая еврейская семья, имели рабы. Так? Вот. Послушайте тут внимательно. Рабы перед своими хозяинами, они снимают обувь. Обязательно. Ты не увидишь раба в обуви перед хозяином. Рабы вообще-то не ходили в обуви, только старшие рабы. Дома. И те старшие даже, когда они приходят перед хозяинами, они вынуждены снять. Вот, теперь вы поняли. Когда Бог являлся этим людям, говорит: сними свою обувь. Когда они сняли, это не твоя территория. Он говорит: я Бог. Ты не имеешь никакое право над собой. Я твой Господь. Ты передо мной, я Бог. Ты становишься рабом. Перед тобою другие снимают обувь, твои рабы снимают обувь. Но передо мной ты снимаешь обувь. Ты теперь становишься рабом. Ты теперь раб. Вы понимаете сейчас? Почему к Римлянам 10 глава, когда Бог говорит, что как мы должны принять Иисуса Христа, да, своим Господом, Он говорит, что мы именно исповедовали Его своим Господом. Вот, очень многие из нас, мы не поняли, мы не понимаем, что значит исповедовать. Мы приняли Иисуса своим Господом, но только на уровне слова, мы понимаем это. Но тогда это было самое сильное слово, чтобы мы сокрушались полностью под владычеством, под Его господством, чтобы Иисус был над тобой все и все. Знаете, кто такой раб? Сними обувь твою, это значит, просто починай собой. Сними всякое право, которое ты имеешь над собой. Раб не имеет ни одно право перед Господом. Ты и я не имеем Господа. Но я вам скажу, и в моей церкви, и вообще в церкви Иисуса Христа,
Este mi najdziemy 50% людей, которые действительно на самом деле как Бог это видит, так как это должно быть, подчиняются Богу, как своим Господом. Если мы найдем 50%, то это хорошо. Люди не знают, как делать Иисуса Господа. Но я прошу вас сегодня. Бог говорит, и Он говорит громко. Он это говорит через прославление и поклонение. Давайте откроем свои глаза и сделаем Его нашим Господом. Многие из нас, мы ценим очень смешно, но мы ценим разные многие вещи больше, чем Господа Иисуса. Многие родители ценят своих детей, чем Господа Иисуса. Многие ценят свою супругу, чем Господа Иисуса. Многие свои родители, многие свои работы. Кстати, работая для Бога, ценят эту работу больше, чем Бога. Мы не понимаем. Но я вам скажу, если Иисус вынужден говорить о Моисее, то вы сказали, донести до Него эту истину. Если Иисусу навину должен быть явиться вождь воинства Господня, то, дорогие, я вам скажу, нам надо раскрыть себя. Дорогие мои, это важно. Важнее, чем мы думаем. Слушайте теперь то, что я скажу. Уровень вашего подчинения Божьей воли, или вернее, уровень вашего подчинения Иисуса определяет ваш успех вообще в жизни. Насколько вы преданы, насколько вы сокрушены перед Ним, насколько Его Слово последний финал в вашей жизни, насколько Он Господь, настолько у вас будет победа над силами тьмы. Если вы не поняли, насколько у вас победа, у вас подчинение Иисусу, насколько Он ваш Господь, во все отношения, во все отрасли вашей жизни, настолько у вас будет победа над силами тьмы. Ефесянам 1 глава, 21 стиха по 23. 21 стиха по 23. Превыше всякого начальства и власти и силы, и господства, и всякого имени, именуемого не только в этом веке, но и в будущем. И все покорил под ноги Его и поставил Его выше всего главою церкви, которая есть тело Его, полнота, наполняющая все во всем. Заметьте себя, что Библия говорит, что Бог подчинял и покорил все под Иисусом. Так? Знаете это? Иисус, Бог покорил все под Иисусом. Вы знаете, включая чего? Включая все начальства, включая все власти, включая все силы, включая все господства, включая все имена, которые, может быть, только именуются здесь на земле. Все покорил Бог под именем Иисуса. Так? Библия также говорит там, Ефесянам 6:12, что наш брань не против крови и плоти, но против начальств и властей. То есть, и тут Бог говорит, значит, те враги начальства и власти, которые против нашей брани, против которых мы направляем нашу брань, то они уже покорены Иисусу. Так? Теперь, поэтому я сказал, уровни твоей победы над этими начальствами, властями, господствами, которые уже под ноги Иисуса, уровни твоей победы над ними определяется именно тем, или то, насколько ты сам подчинен Иисуса. Насколько ты действительно Его поставил на троне. Вот уровень твоей силы,
Widzicie, duchowną, ja mam myślę takie powiedzieć, duchowną mirę jest paradoks. I duchowną mirę to, co después tam jest vlast. Jeśli będzie widzieć, że nie to spora, Isus przewyższa wszystko, i no, после Isusa, после неба, поднебесные места, есть такое понятие, поднебесные. Там тоже есть свои приоритеты и структура. Первое, то, что идет там, это начальство. Структура, это вы видите там в Ефесянам 6. Начальство идут, а потом власти идут, а потом идут мироправители века. А потом идут дух злобы. Видите, это все, над ними все стоит дьявол, так? Теперь, они все знают подчинение. Дух злобы подчиняется мироправители подчиняются власти и так далее, и так далее. Вы слышите меня? Теперь, Иисус знает их. Над ними все стоит Иисус. Если ты не подчинен Иисусу, тебя будет тяжело дать приказ нижестоящим. Они тоже ниже нас, потому что Библия говорит, что Бог поставил его под ноги Иисуса. Иисус есть глава тела, правда? Не есть тело его, это значит под нами также. Так? Это под ногами. Нога включается в тело, церкви. Но, если нога не слушается головы, или не полностью. Ты думаешь, ты говоришь, что, конечно, я Иисус мой Господь, я это самое. Но же духовно миру это не все понятно, очень ясно. Снял ли ты свою обувь? Как раб снимает обувь перед рабом, а не перед Господином. Вы понимаете, что такое раб вообще? И я вам скажу, раб не имеет даже права возражаться дальше. Серьезно, он даже не имеет права говорить, что у меня есть право сказать нет или что-то такое. Нет, у него никакого права перед Господином. Он только подчиняется воле Господина. У него даже нет воли от своей. Поэтому очень часто в еврейских церквях, они кастрируют мужчин, их рабов, чтобы полностью не быть способны к чему. Это его собственность. Это то, что это обозначает. Иметь Иисуса Господа. Иметь Иисуса Господа. Значит, себя сделать его рабом. Именно покарай себя как раб. Покарай это Господа. Когда это не так, а ты часто тела, но ты не имеешь силу, ты не имеешь власть. Ты можешь говорить, ты можешь кричать, ты можешь... Но ты начальство, ты понимаешь, что ты сам не на твоем. Поэтому ничего не происходит, ты начинаешь сомневаться. Да, если ты покараешь Иисусу какую-то наполовину, допустим, ты видишь, что у тебя есть победа, и у тебя есть успех какое-то направление. Но остальных не знаю. Нет. Многие из вас обувь ваши еще остаются достоинства, что люди подумают обо мне. Когда вы славите Господа, я не могу так прыгать, как эти горящие молодые люди, они молодежь. Сейчас вы подумаете обо мне, я аккуратный, интеллигентный. Привет, интеллигент. Как тебе дела? Сбесаны. Из начальства. Поэтому у тебя нету над ними власти. Но когда ты понимаешь, что служение, поклонение Богу, это не Господину своему ты поклоняешь. У тебя же нету права. Ты должен делать все возможное. Если тебе придется унижать до гроба, полностью, сам ноль. Именно тебя все это делает, чтобы ему была слава. Достоинство. То, что мы называем достоинство, да? Или престиж, да? Это доказательство, что мы еще не сняли обувь. В Доме Божьем нету такого права. Когда ты перед Богом поклоняешься, покоришь полностью. Потому что это земля, на которой ты стоишь. Ты можешь быть премьер-министром за двери, но как только что ты входишь в присутствие Бога, Бога, сними обувь. Гордыня
гордост. Видите? Это гордост. Не хочет повиноваться лидерам церкви. Молодые люди, что им не будут учить. Они дети не годятся. Бог говорит, кто принимает малейшего из них, принимает меня. Если это есть у вас, вы еще не сняли его. И каждый из нас, мы знаем, да Иисус еще не Господь. Помните вашу голову, попросите, чтобы Он стал Господином всего вашей жизни. Молитесь. Сними обувь. Сними обувь. Сними обувь. Сними. И скажи ему, что Господь, все, я снимаю. Завязаю, все, со сегодняшнего дня все, другое отношение. Ты Господь, и все, я всего лишь раб. В полном подчинении. И тогда Бог начнет работать и действовать в твоей жизни. Тогда Его сила высвободится. Тогда ты увидишь твое чудо. Тогда твои проблемы становятся Его проблемами. Что люди подумают. Так приятно, так неприятно. Это потому, что вы еще не сняли обувь. Скажи ему, чтобы он стал все во всем. Покарается Его господство, Его власти, Его главенство. Господь, во имя Иисуса, Твое Слово уже вышло. Я молюсь, чтобы оно осуществило той силы, к чему Ты послал Его в жизни каждого из нас во имя Иисуса Христа. Господь, я молюсь, чтобы Ты дал нам силу и способность сокрушать под Тобою все то, что Ты нам дал. Наши семьи, детей, профессии, деньги, имущество, чтобы мы могли все, во всем поставить под Тобою. Ибо мы знаем, Господь, что Ты Бог ревнитель. Ты Бог ревнитель. Мы Тебя оставим на троне нашей жизни. Воцарись, мой Бог. Иисус, займи Твое место. В этой церкви займи Твое место. Жизнь служителей этой церкви займи Твое место. Жизнь каждого члена церкви займи Твое место. Цари в нас.